Всем привет из Якутска. Сегодня у нас 13 июня. 13 июня. Жарко даже, я так сказал. Жарко. С этой стороны озеро. Шортс. Озеро Шортса. Гоняют как включился. Немножко вам поснимать. Ситуацию прояснить. Как что сейчас в Якутске. Сейчас тепло, солнечно. Градусов 25, наверное, на солнце. В целом, даже вот когда идешь быстро, жарковато. Жарковато. Воды не взял. Пить охота. В горле все пересохло. Надо с собой обязательно водичку брать. Обычную, чистенькую. Без каких-либо добавок сахара там, и так далее. Просто горло смочить. Это мы идем сейчас по улице, вот эта улица, насколько я знаю, Стадухина или Курашова. И здесь находится у нас республиканская больница номер 2, РБ-2. А остановка вот здесь вот, остановка есть здесь. Она почему-то называется областная больница, еще по старинке. У нас область-то есть в Якутии, что-то я не знаю, даже районы есть, улуса. Чтобы область, я такого не знаю. Но по старинке называется областная больница. Остановка. Машин сегодня много, но не так. Тут какие-то ремонтные мастерские. Машины. У людей машин много накупило людей. И вот ездят они. Видите, даже гудят, торопятся. Спешка у них. Ну, по Якутску, в принципе, я не знаю, на машине передвигаться смысл ли есть. Здесь достаточно велосипеда. Ну, вот машина это если там семью возишь или что-то надо тебе перевозить, какие-то тяжести. Вот здесь РБ-2, вон туда дальше. Несколько корпусов, большая территория. Так, а нам надо на ту сторону перейти. Здесь светофор, 60 минут надо ждать. 60 секунд. Самокатики. Кстати, это видео надо смотреть вертикально на смартфоне. Сейчас большинство, я так понимаю, людей в летнее время где-то на выезде, могут быть на даче, в отпуске и так далее. Не у всех есть компьютеры и в основном смотрят на телефонах. А на телефонах вот так вот вертикальное, когда расположение, тогда удобнее смотреть. Можно, конечно, горизонтально, но почему-то заходят в последнее время вот такие вот вертикальные стримы, видео. Так, все, переходим. Сегодня ветерок небольшой. Так, тут надо куда-то, а вот Стадухина 82/2.
Вышел я прогуляться, думаю, сидеть постоянно дома тяжеловато. Тут где-то когда-то был пункт приема крови, что ли, как это называется, станция. О, дети, где попало перебегают. Непорядок. Тут тоже, вот если туда пойти, там все застроено. По Петра Алексеева уже стало все застроено. Да, Лаваше. Так, а мне куда-то сюда, вот что ли? Но тут я не пройду, однако, да? Однако я не пройду. Донер. Городское бюро ритуальных услуг. Изумруд. Господи. РБ-2. Вот. Находится прямо рядом с больницей республиканской. Ну, здесь, если у людей проблемы какие-то. Год постройки 1979, вот там написано даже сбоку, 79 год. В советское время еще. Довольно большая там площадь. Да вот здесь вот почта, кстати, в России. Тут, насколько я помню, 5-е отделение было. 5-е отделение почты. И вот мы сейчас с вами выходим на улицу Петра Алексеева. На ней находится Сахатранснефтегаз. Вот оно здание, отремонтированное, отреставрированное. Так, и, наверное, мы вон туда пойдем. И дальше там хозмаркет, торговый центр «Алмаз». Что стало более-менее тепло, можно походить, что-то поснимать. Что-то у меня совсем экран слабый, до яркости добавить. Здесь, кто помнит, это еще одни из первых домов каменных в Якутске, 4-этажные хрущевки. И вот тут сейчас такой тротуар красивый. А раньше был еще убитый деревянный какой-то грузовики. Видите, да? Магазин тут имеет газовое оборудование. Там разное. Надо, кстати, счетчик. Мне насчет счетчика узнать. Много. Первый этаж практически весь под магазинами. Всякие разные здесь. Даже есть пицца. Вот пицца есть с 11 до 10 или 11. С 11 до 11, короче, в обычные дни работает. Так, здесь есть переходик. Сейчас мы вон туда перейдем. Сигарет нет, написано. Вот это вот «Алмаз», торговый центр. Там много всяких магазинов, и продуктовые, и обычные. Так, надо идти. Вот он, хозмаркет. Обычно я туда захожу, что-то от тараканов. Тараканы так жутко просто развелись. Здесь есть магазин местной продукции и столовка. Вот столовка, видите, да? Так, нам в ту сторону надо идти. Вот тут велики они выставили на продажу. И красивые.
Там какие цены-то интересно. А, ну это типа детские какие-то, что ли? Да, вижу 13 тысяч, за 7 тысяч. То есть в Китае недорого. Очень много товара здесь, всякого разного. И одна фишка тут есть крутая. То есть, если у вас есть карта этого фулл-маркета, то у вас скидочка. Нормальная такая, процентов 10, 15, 20. Шарики. Так, а здесь это склад какой-то. Смотрите, все, что душе угодно. А вот переход в зал номер 2 здесь. Цена недели. Зубная паста. Так, ладненько. Что-то я не могу вспомнить, что мне надо. Поэтому будем выходить. Ой, заблудился. Ручки он продает. Пакеты. Мне надо, кстати, пакет литров на 60. Вот, есть, да? Это 120 литров. 53 рубля. А сотенные, сотенные есть? Что? Сотенные. Сотенные? Вот на 120 литров. Вот. 120? 120, да, вот. Так. Для животных всякая ерундистика тут продается. Волком. Сколько такой кошаку купить домик для животных, чтобы там жил он. Кот у нас. Так. Ох, какие рюкзаки есть. Слушайте, 1700 здоровый, да? Как ручная кладь пойдет, нет? Такие вот есть. Кстати, 382 рубля. Недорогие, фэшн. Таскать вот летом что-то. Посуда вот на дачу, смотрите. Загорать. Поставил, сел и загораешь. Для дайвинга тут круги надувные. Сейчас теплеет, можно будет на пруде поплавать. Сети, это сеть, это лежак. Помойники. Ну, интересный магазин. Вон даже какие декоративные, это на дачу, да, видать? Вот эти утки всякие, тыквы, декор на дачу. Ну, горшки. Привет. Под шашлык всякое разное щепа, да? Мама, может быть, лопатки купим? Ой, у нас есть лопата. Маме, пожалуйста. Сачок. Мух ловить. У нас есть лопатки. Зачем? Мух ловить в доме. Ух ты, вот эти вот, как они называются, чугунные. 2890. В них там что-то готовят. Есть алюминиевые легкие. А надо чугунные, я так понимаю, брать. Так, все, уходим. Какие тут штуковины. Тут куда? На дачу, да?
Взял, поставил и балдеж. Всего лишь за 14 тысяч с картой. Скидки 15%. Вообще класс. Фу. А вон торговый центр Алмаз, но мы туда не пойдем. Мы сейчас вот сюда вот свернем. Сюда свернем и здесь пойдем. Улица Петра Алексеева. Здесь пицца, кофе. Можно подкупить. Дали бистро, вкусно, сытно, быстро. Так, ладно, пошли отсюда. Сейчас мы с вами свернем вот здесь, вот с улицы Петра Алексеева. Вот сюда вот. Налево. Ух ты, там что-то делают прямо. Какие-то монтажные работы. Обалдеть. Кричат, а мне там надо проходить. Я смогу там пройти, нет? Ё-моё. Трубы. А если оно на меня свалится? Ладно. Была не была, да? Прошел я это место, где там эту трубу они прокладывают. Крику столько. Один в одном направлении тянет, другой в другом направлении тянет. А труба как-то сама по себе. Да. Так, ну что, вот такими ходами, выходами можно пройтись вдалеке от машин. Укромные местечки, можно полежать, пикничок. Так, я хотел вон туда пройти. Где тут переход был? Где-то под этой теплотрассой. Тут типа, пардон, как называется, такого канала или что он. Сейчас через него, похоже, нету пути. Да, точно нету, потому что он весь в воде. Этот канал. Поставили опору связи с этими, видно, да? С антеннами. Да, тут я хотел вот так вот сигануть, но, видать, у меня не получится ни черта. Вот видите, да? Там водоем, канал, заполненный водой. А моста, наверное, через него и нету. Поэтому придется идти вот до конца, до улицы Свердлова. Так. Думаю, что ходить по обычным улицам? Неинтересно же, да, вам совсем смотреть вот эти улицы. Уже, наверное, вскомину. А здесь вот такими местами. Смотрите, какой контраст. Такой дом. И вот такие дома. И вот антенна связи новая. Вот тут даже камыши такие гигантские. Заборы уже, что-то тут все развалилось. Когда этот дом сносить-то будут? Там я смотрю, уже что-то в части квартир уже никто не живет. Вот эти что-то. Просто музей. Тут раньше был кинотеатр «Мир». И фотографии вон там, чуть дальше. Фотография, такое здание было. Меня водили туда фототься. И чуть дальше был, смотрите, как тут все заросло шикарно, да? Вообще красота. Ну, вон так вдалеке вот эти домики, их не видно, они между гаражами, вот эти новыми домами тут, с этой стороны у них. Тут свои кладовочки. Далее, да? Ну, тут уже давно не заезжают, конечно. А тут такие гаражи есть. Вот брусовый еще дом, представляете? Брусовый. Музей, просто музей под открытым небом. Вот здесь, смотрите, вот такая ель. Вообще шикарно, да? Спутниковые антенны, как обычно у них тут. Ну, еще наличники такие старинные какие-то, видите, сами красили их, что ли. Ну, ель это вообще шикарная, смотрите. Теплички у них, вот что-то огурчики тут
видать, выращивают помидорки. Ну и все, мы выходим. Так, тут уже асфальт сделали. Более-менее такое. А то раньше тут сложно было пройти. Вот, здание полностью, смотрите, на каких сваях. Гигантских сваях. И вот с этой стороны микрорайон здесь целый. По Свердлова настроены гигантские. И вот там идет тоже по Кальвице застройка, много домов построено. Ну, если туда влево идти, тоже стройки большие. Вот тут заасфальтировали, тут не было этого асфальта. Тут вот этот дом какой-то строят, учреждение какое-то будет. Вон, вижу церковь на Ушакова, крест. И здесь у нас еще мечеть на улице Пирогова находится. Так, ну вот это, тут на этом месте 4-я школа находилась, кто помнит. Вот на этом месте деревяшка двухэтажная. Сейчас тут застраивают. И вот мечеть. Улица Пирогова тоже раньше была такая жуткая, убитая. Сейчас сделали нормально все, смотрите. И мечеть тоже достроили ее. Она раньше была с одним, по-моему, минаретом, меньше. Сделали вот такую красивую, большую. Так, ладно. Все, в том направлении идем с вами. Где вот эти высокие дома, целая куча их. Сейчас туда пойдем. А тут круговая развилка. Улица Пирогова, улица Кальвица, улица Свердлова и улица Жарницкого. Вот там еще дома эти есть, старинные двухэтажки. Здесь круговая развязка, кольцо. Раньше кольца здесь не было, но вот сделали, чтобы удобнее было автомобилистам. Ну вот здесь у нас все, мы здесь перейдем. Вижу, вот там Додо Пицца прямо на дороге. И если туда вон идти, там тоже на Жарницкого много. И дальше много домов построено. Якутск, короче, растет, благоустраивается. Так, надо перейти по переходу. Типа такой у меня влог сейчас, режим стрима. Понимаете, да? Я пробовал стрим сделать, но у меня ничего не получилось. Вообще нету никакого коннекта, поэтому вот решил снять в режиме стрима этот влог. Улица Свердлова. Ну, она такая вот тут небольшая, по сути дела, она вот от этого кольца идет вон до туда, там конец до улицы Лермонтова. А здесь вот у нас Шикардос, да? Якутск-Сити, супермаркет. Я не знаю, тут магазины шаговой доступности, они все, как правило, дорогие. Свердлова 18. Дом. Вот, кстати, вот это что такое, думаете, за штуковины металлические? Это сваи замораживают они зимой. Туда они под землю глубоко уходят, и чтобы свайный фундамент не оттаивал. Так, все. Ладно, тут куча велосипедов.
домище. Шикарная. Площадку сделали. Детскую. Столбы. Просто дома столбы. Тренажеры, все. Что-то уже поломали, я смотрю. Черти. Так. Здесь еще часть вот эти старые дома. Еще тут я вам что хочу показать. Еще вот эти вот музейные двухэтажки, которые у нас здесь. Это вот они какие. Видали, да? Это музей. 15/3. Свердлова, что ли? Или это к Кальвице относятся дома? Все еще вот так вот по старинке. Проходим такими вот тропами, я вас провожу. Колючая проволока. Что это, школьник туда лез, что ли? Зацепился рюкзак. Теплотрасса стекловата. Вот это надо осторожно со стекловатой. Что, думаю, ходить по улицам, там ничего интересного нету. Пылью дышать, а вон какие места показывают. Тут, конечно, черти, люди нифига не убирают, помойку сделали собаки. Ой, как можно, а? Жить и там же гали. Не доносят. До мусорки-то есть, мусорки, вот они. Вот они, мусорки, все есть. Но надо не донести и надо выкинуть где-то рядом. Ну, эти дома, наверное, тоже все под снос уже. Готовится детская тут площадка. Смотрите, как тут у них все зелено. Шикардос. Уже что-то ее разломали. Ой, это уже не крутится. Ну, качели целые. И вот это тоже целое, да? Вот. Что-то выломали. Откуда это? Ой, бабушка вон там, видите, да? Что-то делает. Копает, садит редиску. Ну и коврики тут сушат. Ну и магазин «Радуга». Авиа ЖД билеты. Лазурный берег Сочи. Вот можно здесь себе путевочку взять и съездить. Ну, а раньше это был промтоварный магазинчик. Улица Халтурина, вот она. Магазин «Радуга». Режим работы с 8 до 23. Пожалуйста. Тут продуктовые магазины, промтоварные, ателье. Китайская аптека. Парикмахерская. О, корпуса старые продаются тут в магазине. Кому надо. Так, парикмахерская пустая, можно. Касса. Тут можно уже за ЖК заплатить квартплату. Все, так, что, туда, наверное, пойдем, да? В ту сторону. Не, ладно, я передумал вот в эту сторону. Все-таки я что-то тут не вижу. Лазурный берег Сочи. Это компания. Они, похоже, съехали отсюда, а вывески не сняли. Но радует то, что здесь вот такие тротуары. Хорошие. Причем не плитка, а обычный асфальт. Ну, не знаю, зачем эта плитка? У нас некоторая плитка, она даже служит меньше, чем асфальт. Так, вот сюда пойдем. Сюда пойдем. Центр
иммунопрофилактики. Автозапчасти, мелкий бизнес. Тут, смотрите, вот эти хрущевочки, да? Еще КПДшечки старенькие, все советские. А вот он, центр иммунопрофилактики. Тут, наверное, от этого, да? От клеща можно прививку получить. Вот я где нахожусь. Так, тут не пройдем, наш юрист. Вот в эту сторону надо идти. Смотрите, у них какая тут большая вот эта игровая площадка. Отдельно, смотрите, под баскетбол, футбол, поле огороженное, потом отдельно детская площадка. Хорошо живут, да? Сейчас вот я смотрю, дома вот эти многоэтажки-то делают. Тут пятиэтажки, где вот по 15 этажей, 16. Там есть площадка, но она вся заставлена машинами. И меньше по размерам даже. А здесь вообще по кайфу продают ХТ. Водомойка. Как он красиво тут халтурина расписал ее. Ну и выходим мы тут на улицу Дзержинского. Вот огороженные помойки. По красоте улица Дзержинского. Через нее еще надо умудриться перейти. Смотрите, а тут дворы. Сюда даже так просто не заедешь. Вот эти вдоль улицы построенные дома, так просто даже сюда не заедешь. Вот это я помню, тут что-то паспортный стол или что-то было. До сих пор интересно тут. Так, нам надо, короче, тут не в эту сторону, а в другую идти. Улица Дзержинского. Оба-на. Нет, сейчас тут ничего нету. Вон вывески нету, значит, паспортный стол куда-то съехал. Сейчас приближаемся к перекрестку улицы Кальвица и улицы Дзержинского. Чуть такой мощный перекресток. Здесь вот когда-то был магазин юбилейный, тут пластинки всякие, телевизоры продавали, сейчас тут сдают в аренду. Что только не было. Вот место такое, в принципе, хорошее, да? Но почему-то долго тут арендодатели, кто снимает, они долго тут не живут. Кстати, этот дом отстроили, и вечером от него такая полоска светящаяся, красиво. Вот прогулочка. Думаю, что сидеть? Думаю, велик доставать или же так походить. Ну, решил вот так походить. Ходьба тоже она полезная. Тем более мы всю зиму сидели. Особо у нас не до прогулок зимой. Смотрите, тут какая движуха у нас. Просто умопомрачительно. Доставка продуктов ездит. Сквер вон там вот между домами, вот здесь сквер, господи, не мелиораторов, а геодезистов. Вот он, вот там он. Ну, геодезисты — это люди, которые там ходили, отмечали по карте
какие-то метки ставили. Так, скоро переходить, да? 4, 3, 2, 1. Ну, маркет, правильно, надо слазить. Машины ждут. Вот тут движуха постоянно интенсивная. Так, сейчас мы вот туда переходим. Магазин «Царская охота» и ресторан «Крыша». Переходим. Так. Ладно, я в тот магазин еще пойду. Что-то у нас, смотрю, фикс прайс один закрылся. Короче, было их несколько магазинов, которые на пересечении, на перекрестке Лермонтова и Курашова, он закрылся. Ой, смотрите, какие цветочки тут красивые. Просто прелесть. Своя копейка. Фикс прайс. Вот, и там закрылся, короче, что-то, видать, не выдержал, что ли. И теперь их меньше у нас в городе. Но вот здесь еще есть фикс прайс. Видать, все-таки давит по магазинам вот эти все проблемы в экономике и закрываются частично. Не все, конечно, но немного закрываются. Вот, фикс прайс тут работает, да. Но цены тут я бы не сказал, что такие вот маленькие. Ну, у них тут товары-то завались. Тут они, похоже, с того магазина все свезли. И тут все продают. Все подряд. Фонарики всякие. Ну и сейчас люди как-то меньше, наверное, стали покупать. 170 рублей метр, 180 скотч, всякое разное. Для быта, для хозяйства ключи. Даже книжки есть. О, Панама на лето, пожалуйста. О, бутылка 307 рублей. Воду возить. 8000. Все тогда закрывается. Финики бы взял, ну что-то 123 рубля. Это сколько? 200 грамм. Или купить. Куплю, наверное, да? Мягкие. Настоящий сахар. Так, ну что, вот вам улицу Кальвица поснимаю немножко. Сегодня у нас выходной день, суббота. Машин мало здесь обычно такие большие пробки. Кстати, что-то солнышко куда-то спряталось. А, вот такую дымку. Какие-то облачность. Ну вот и все, в общем-то. То, что я вам хотел сегодня немножечко включиться, показать формат видео в режиме стрима, вот такое вертикальное. И вот сейчас еще немножечко озера вам покажу здесь. Вот это озеро. Когда-то тут была протока.
пока не построили дамбу. И тут частенько весной топило. Вот такое вот здесь озеро шикарное. Релакс. Вот тоже могли бы сделать, да, такую зону, вот, чтобы тут такой спуск к воде был, да, чтобы люди тут даже рыбку можно было, прудик, да, запустить рыбку, рыбачить рыбку, очистить вот этот водоем, чтобы люди могли якутским коротким летом вот тут отдохнуть. Куда-то далеко, чтобы за город не ехать, а вот прямо в городе. Было бы нормально, да, я думаю. Вот есть локация такая в Якутске, в рабочем городке. Ладненько, все, давайте. Всех вас с Днем России прошедшим. Вчера был День России у нас. Праздник 12 июня. Сегодня уже 13. Так что всех поздравляю с прошедшим праздником. Еще один день выходных будет у нас в воскресенье. Потом трудовая неделя полная уже. По-моему, никаких выходных уже не будет у нас до ноября месяца. 4 ноября, да, выходной день единства. Все. Ладненько, всем пока. До новых встреч. Ставьте лайки, подписочки, т.д. и т.п. Все.